Раз. О, видать, картошка тушится в камине. Камин с духовкой. Там горят дровишки. А здесь мясо. Мясо. Потом картошка, морковка, паприка, перец, лук. Очень вкусно. Это уже вторую мы делаем. До этого мы побольше делали, сейчас вторая. Такая вкуснятина. Такой сок смачный. Прямо аж на ой-ой-ой. Сейчас еще в конце она чуть мяско там сверху поджарится. Ой, ну просто красота, блин. Ну просто объедение. Да, мама? Хорошо. Экономим газ или этот штром, свет, не как энергию, электричество. Прям красотища. Открывала.